데살로니가 후서 2장 12절. Второе Фессалоникийцам 2:12 говорит, 진리를 믿지 않고 불의를 좋아하는 자들에게 심판을 하십니다. что те, которые не верят в истину, те, которые делают нечестие, их ожидает. 13절 맨 끝에 보면 А в 13 стихе в конце, 진리를 믿음으로 구원받는다고 했어요. что веруй в истину, и ты получишь спасение. 근데 진리를 안 Но 믿어요. почему люди не верят в истину? 하나님의 말씀을 그대로 믿어야 되는데 Ведь Слово Божие нужно верить так, как оно написано. 로마 교황처럼 안 믿어. Но как Папа Римский, они не верят. 십계명을 막 고쳐버려. И постоянно они что-то изменяют. 성경에도 없는 뭐 연옥이 있다. И придумывают то, чего нет в Библии, чистилище. 그러니까 그거는 100% 다 지옥 갈 사람들이에요. Причем это говорит, что такие люди на 100% идущие в ад. 여러분들이 여기에 대한 확신을 가져야 돼요. В отношении Писания вы должны быть уверены. 성경대로 믿으세요. Я желаю, чтобы вы верили в то, что написано в Писании. 아멘. 이해가 안 돼도 믿으세요. Даже если сегодня нам не все там понятно, верьте, что это так. 여러분이 일반적인 그 세상적인 신학교 안 간 거 감사하세요. Благодарите, что вы не пошли в другую какую-то семинарию, скажем. 미국의 뭐 유명한 신학교들 90% 이상은 다 자유주의입니다. В Америке, допустим, великие знаменитые семинарии, но в них на 90% все свободную теологию поддерживают. 특히 태초에 하나님이 천지를 창조하셨다는 것 자체를 안 믿어요. А особенно начиная с того, что Бытие 1:1, что Бог сотворил небо и землю, с этого начинается. Они верят в теорию Дарвина об эволюции. 그런 신학교 안 가신 게 축복이에요. Благословение для вас в том, что вы не подпали под такое влияние. 아멘. 여기 같이 그냥 말씀대로만 가르치는 신학교 오신 건 축복이에요. И благословение в том, что вы попали в семинарию, где действительно Слово Божие говорится. 제가 중국에 가면은 신학교마다 가서 이렇게 세미나합니다. В Китай я приезжаю, в каждой семинарии я также провожу семинары. 그런데 교수들 중에 자유주의 신학교 가서 공부하는 교수들이 있어요. Но там есть преподаватели, которые тоже учились где-то в семинариях, где свободную теологию поддерживают. 이 사람들은 천지 창조 하나 했다는 거 안 믿어요. А они не верят в сотворение Бога. 부활도 안 Они 믿어요. не верят в воскресение. 완전히 그거는 잘못됐어요. Это все неправильно. 내가 가서 지금 한 얘기를 가서 정확하게 해주는 거예요. И я приезжаю, и как вам говорю, так и им четко говорю об этом. 그 학생들이 좋아서 저쪽. И студенты, они радуются этому. 네, 분명히 알았으니까. Потому что они точно знают, 그 что 자유주의 есть 신학 истина. 교수들이 그 잘못된 거 И 알았으니까. они понимают о том, что их преподаватели свободной теологии, они неправильные вещи говорят. 제가 이 강의하는 게 그렇게 중요합니다. Поэтому эти лекции, которые я вам говорю, они так важны. 중국의 기독교인이 1억이 넘어요. И более как 1 миллиарда людей теперь в нынешнее время христиан в Китае. 아직까지는 성경 그대로 믿는 거예요. И это те люди, которые верят в Библию, как в ней написано. 할렐루야. 너무나도 감사하죠. И, конечно, великая благодарность Богу за это. 아멘. 우리가 그 성령이 하시는 일을 잘 우리가 알아야 돼요. Мы должны знать работу Духа Святого. 여기 성경 구절에 나온 거 잘 읽어보세요. И те места Писания, которые указаны здесь, прочитайте их обязательно. 그리고 성령이 어떤 사람과 함께 하시기를 좋아하는지 그걸 알아야 И 돼요. нужно знать, с каким человеком желает быть Дух Святой. 첫째가 경건한 사람이에요. Первое здесь написано, что благочестивым. 그래서 사도 바울은 디모데에게 경건한 자가 되라. Поэтому апостол Павел некогда назидал Тимофея, чтобы он стремился к благочестию. 누가 경건한 사람입니까? Кто этот благочестивый человек? 하나님의 말씀이 진리라는 것을 믿고 Тот, который верит, что Слово Божие это истина. 그 말씀대로 살아갈 때 경건한 삶이 И 이루어져요. тот, который по этому Слову живет, обретает благочестие. 여러분 신앙생활은 내 멋대로 사는 게 아니에요. Наша верующая жизнь это не то,
то, что мы живем так, как нам хочется. 하나님의 말씀대로 살아야 돼요. Наша верующая жизнь заключается в том, чтобы жить, исполняя Слово Божие. 신앙생활이라고 하는 것은 이 말씀대로 사는 Потому 거예요. что наша верующая жизнь, суть ее в том, чтобы жить по Слову. 말씀대로 살 때 거룩한 삶이 이루어지는 거예요. Потому что только тогда, когда мы живем по Слову Божьему, мы достигаем святой жизни. 말씀을 그대로 믿고 말씀대로 행해야 그 사람은 산 믿음의 사람. Потому что, читая Слово, мы должны верить в него. Исполняя это Слово, мы будем жить живой верой. 행함이 없는 믿음은 죽은 Потому 믿음. что вера без дел мертва. 요한복음 3장 16절에 보면 Иоанна 3,16 говорится, 누구든지 믿으면 구원받는다 그랬어요. 멸망하지 않고 영생 얻는다 что 그랬어요. всякий верующий из него не погибнет, но будет иметь жизнь вечную. 누구든지 믿기만 하면 Всякий, кто верует. 그런데 믿기만 하면 하여 믿기만 하면이 행함 있는 믿음을 말하는 거예요. Если только уверует, здесь говорится о вере, подтверждающейся делами. 행함이 없는 믿음은 죽은 А 믿음이에요. вера без дел мертва. 그 믿음은 무효예요, 무효. Это бесполезная вера, ничто. 그 사람은 믿는 사람이 И 아니에요. тот человек нельзя сказать, что он верующий. 행함이 있어야 사는 믿음이에요. Потому что и должны быть дела, подтверждающие нашу живую веру. 그래서 요한복음 3장 36절에 보면 И Иоанна, 3 глава, далее 16-17. 아들을 믿음으로 영생을 얻고 Там говорится, что уверуй в Сына, и ты обретешь вечную жизнь. 아들에게 순종하지 아니하는 자는 А тот, кто не послушен Сыну, 영생을 보지도 не 못하고 может быть, не унаследует вечную 오히려 жизнь. 하나님의 진노가 그 위에 머물러 있는 А наоборот, гнев Божий будет на нем. 순종하지 아니하는 자, Тот, кто не послушен, 행함이 없는 자, тот, кто не подтверждает делами веру, 그 사람은 믿는 사람이 это 아니에요. не есть верующий человек. 죽은 믿음이에요. Он имеет мертвую 그래서 веру 영생을 보지도 못하고 и не увидит вечной жизни. 하나님의 심판만이 기다리고 있어요. И его ожидает только лишь суд Божий. 요한복음 3장 16절과 3장 36절과 조금 차이에요. 잘 С 보세요. 13 стиха до 36 стиха небольшое всего как бы промежуток расстояния, но почитайте там. 우리가 성경을 똑바로 봐야 돼요. Мы должны правильно смотреть Писание. 3장 16절만 보고 자꾸 설교하면 안 돼요. И мы не должны видеть только Иоанна 3,16, только один этот стих. 3장 36절도 봐야 Мы 돼요. должны и 36 стих в этой главе тоже читать и видеть, что там написано. 아멘. 야고보서 2장에 보면 И во второй главе Якова говорится, 귀신도 하나님을 알고 떤다 что 그랬어요. и бесы знают, что Бог есть, и они трепещут. 귀신은 악한 영이에요. А бесы — это злые духи. 거짓 영이에요. Это духи вранья, 음란한 лжи, 영이에요. блуда. 하나님 알면 뭐해요? Поэтому что знать, только узнать Бога. 안다고 구원받는 게 아니에요. От того, что ты знаешь, это не говорит о том, что ты получаешь спасение. 순종이 있어야 돼요. Нужно иметь послушание. 하나님 말씀에 하라는 대로 하고 Нужно делать так, как говорит Слово 하지 Божие. 말라는 거 안 하고 Нужно не делать то, что говорит Бог, не делай. 그래야 그 사람은 자기의 믿음을 이렇게 보여줄 수 있는 거예요. И тогда этим человек показывает свою веру, которая в нем есть. 행함이 없는 사람은 믿음을 보여줄 게 А 아무것도 человек, который 없어요. ничего не делает, никаких дел, он не может показать свою веру, проявить. 믿음이 있다고 하면 Если мы говорим, что имеем веру, 하나님을 사랑해요. мы должны любить Бога. 하나님을 사랑하는 사람은 Человек, любящий Бога, 하나님 말씀대로 살려요. живет по Слову Божьему. 하나님을 기쁘시게 하려고 해요. И всячески старается угодить Богу. 하나님 말씀대로 못 살 때는 막 회개해요. И когда человек не живет по Слову Божьему, он кается за это. 너무너무 주님 앞에 죄송해서 Потому что ему стыдно перед Богом. 용서를 빌어요. И он просит о прощении. 회개하면 죄사함을 받아요.
Но если ты покаешься, ты получишь прощение грехов. 사도행전 2장 38절에 보면 И Деяние 2:38 говорит, 회개하면 죄사함만 받는 게 아니라 성령의 선물을 준다. что не только если ты покаешься, получишь, как говорится, прощение, но и дар Духа Святого. 많은 사람들이 성령의 불을 받아야 된다는 거 알면서도 실제로 못 받은 사람 많아요. Много людей, которые понимают, что им необходимо огонь Духа Святого, но они реально не хотят этого. 이유는 하나밖에 없어요. И причина только в одном. 철저히 회개해 본 적이 없어요. Потому что ни разу от своего сердца искренне не каялись пред Богом. 그냥 용서해 주세요. А просто, прости Бог. 죄는 많이 범하고 Согрешил много. 회개는 간단히 해보여요. А покаяние такое короткое. 그리고 또 죄를 보면 Опять грешит. 하나님은 그걸 알아요. Бог знает обо всем. 형식적으로 회개하고 또 죄 지을 거 아세요. Бог знает о том, что это формальное покаяние, что опять пойдет и будет грешить. 참 회개는 Истинное покаяние 잘못을 깨닫고 это понимание, что я сделал неправильно. 이웃치고 И 돌이키는 거예요. поворот от всего этого. 끊어버리는 거예요. Отказ от такой жизни. 아버지께 돌아오는 거예요. И поворот и возвращение к Отцу. 행함이 있어야 돼요. Где должен быть поступок это. 우리가 그렇게 회개해야 돼요. Мы должны каяться так, 회개를 하되 죄가 싫어져야 돼요. чтобы, покаявшись, этот грех возненавидеть тебя. 죄가 미워져야 돼요. Мы должны ненавидеть этот грех. 그래서 내가 정말 죄짓기 싫어서 앉아야 И 돼요. поэтому, чтобы я действительно до такой степени возненавидел, что я не хочу более делать 그 этого. 사람이 진짜 회개한 사람이에요. Это человек, который имеет истинное 그 покаяние. 사람들은 다 성령의 선물을 받은 사람들. Это люди, которые имеют дары Духа Святого. 우리나라가 1907년도인가 아주 대부흥이 В 일어났습니다. нашей стране в 1907 году было великое 아주 пробуждение. 1년 사이에 몇 배로 폭발적 부흥을 했어요. И то есть в течение 2 лет, то есть, как говорится, в несколько раз как взрыв произошел такой. 한국의 평양이라고 하는 도시에서 И в Корее, некогда Пхеньян относился к Корее. 어떤 교회에 모여가지고 В одной церкви собравшись, 선교사님들과 목사님들과 모든 성도들이 기도회를 했어요. 기도회. миссионеры, пастора, верующие собрались для молитвенного служения. 기도하다가 사람들이 자기 죄를 깨닫고 막 회개하기 시작했어요. И с того момента, когда они как бы начали молиться, они начали осознавать свои грехи, они начали каяться в этих грехах. 그래가지고 모두도 울면서 회개할 때 그냥 성령이 임해버렸어요. И в тот момент, когда люди признавали свои грехи, каялись, Дух Святой сошел на них. 그 기도 운동이 전국으로 И 퍼져나갔어요. это молитвенное движение, оно распространилось по всей стране. 1년 사이에 교회가 그냥 몇 배로 부흥돼 И 버렸어요. за 1 год, то есть церковь возросла в несколько раз. 사람들이 다 변했어요. Люди меняться начали. 회개하더니 변했어요. После покаяния люди меняться 온 начали. 가족이 다 놀라는 거예요. И вся семья удивлена. 어떻게 이렇게 달라질 수 있느냐. Как человек так мог измениться. 우리도 예수 믿어야겠다. И глядя на это, они решают, что и нам надо уверовать в Иисуса 잘못된 Христа. 자녀들 있으면 야야 너 예수 믿어 예수 믿어. Поэтому всем неправильным детям говорилось: уверуй в Иисуса Христа, веруй в Иисуса Христа. 예수 믿으면 새 사람 되고 Потому что уверуешь в Иисуса Христа, станешь новым человеком. 예수 믿으면 변화가 된다. Уверуешь в Иисуса Христа, будешь меняться. 그럼 온 백성이 알게 된 거야. И об этом стало известно всему народу. 그러니까 교회 나오는 사람이 많아진 거예요. И стало много людей, которые стали ходить в церковь. 교회가 변화되기 원합니까? Вы хотите, чтобы ваша церковь менялась? 성도들이 변화되기 Вы хотите, 원합니까? чтобы верующие менялись внутри вашей церкви? 우리가 변화되면 변화됩니다. Мы должны меняться, чтобы и верующие 이 менялись. 자리에서 철저한 회개 운동이 일어나면 불이 임합니다. И это будет, этот огонь мы можем получить, если на этом месте мы будем искренне каяться пред Богом. 확실하게 불이 임합니다. И этот огонь сойдет на нас. 아멘. 그리고 능력이 생깁니다. И даст нам силу. 말씀의 능력이 생깁니다. Силу в слове, 기도의 능력이 생깁니다. силу в молитве. 기적이 일어납니다. И будут чудеса. 이번에 꼭 그런 일이 있기를 바랍니다. Желаю, чтобы мы в этот раз пережили все. 우리 쉬었다 하겠습니다. 이제. Прервемся на перерыв, и потом продолжим.